그다음에 저한테는 다 됐는데 안 나와요? 안 나와요. 공유해 주세요. 밑에 보시면 거기 나와요. 밑에 근육가 없는데 표가 그 마우스로 그냥 클릭해 주세요. 안 음 나와요. 했어. 이건 잘 나오는데 안 나와요. 안 나와요? 어떻게 뭐 목사님이 좀 수습해 줄 수 없는가? 아, 목사님이 지금 안 들어오셨어요. 그 안 몸 들어왔어? 상태가 안 좋아서 네, 그래요. 네. 그러면 완전히 끄고 예? 아, 네, 네, 끄고 새로 시작해 보지 뭐 그죠? 네, 네, 네. 오케이. 나도 나갈게. Немного подождите. Сейчас пастор подключится. Вам слайды хорошо видно, то, что он показывает? Да, видно. Хорошо. А этот материал кому нужен, мне напишите, я вам отправлю. Можно. Татьяна, а можно сразу в группу семинарию скинуть? Ладно, хорошо, попозже. Спасибо большое. Ага. Пастор подключился, сейчас, подождите. 회의 시작했는데 안 열린대. 그거 공유하시면 돼요. 근육? 공유. 공유가 밑에 안 뜨는데. 그 마우스로 그냥 이렇게 움직이면 밑에 나와요. 나올 거예요. 공유가 안 되면 목사님 그냥 그 지금 목사님 얼굴도 안 보이시고 그거 어, 크고 그냥 음. 슬라이드 없이 하시면 됩니다. 안 되면. 근데 줌 미팅이 안 열려. 왜요? 지금 음. 목사님 들어오셨잖아요. 줌으로. 그, 들어갔죠. 네. 회의 그래서 시작을 했는데 안 열려. 아니요. 지금 목사님 벌써 들어오셨잖아요. 네, 음. 지금 목사님 얼굴 안 보여요. 그 왼쪽에 보면 거기 열려야 돼요. 얼굴을 하면 되는데, 이렇게. 네. 되는데 회의 시작이 안 돼. 회의 시작했잖아요. 지금 하고 회- 있잖아요. 회의인데 여기 상하가 안 열리는데? 그 목사님 컴퓨터에 아니면 노트북에서 그냥 열리면 돼요.
없으면 그냥 슬라이드 없이 계속 하세요. 그거 그 자료를 내가 그냥 학생들에게 보내주면 돼요. 오케이. 그러면 어쩔 수 없네. 이게 뭐, 아까 전에 인터넷상에 문제가 있다고 자꾸 뜨더라고. 네네. 그래서 뭐, 제가 잘 모르고 있으니까 안 되는 것 같은데, 잠깐만요. 뭐, 열린다. 가만히 있어요. 아니요. 그, 여기, 그 여기 열리, 목사님 노트북에 열리면 여기서 음, 줌에 공유해야 돼요. 밑에 보시면 있어요. 가운데. 공유가 안 떠, 밑에. 네, 해보세요. 마우스로 이렇게 움직이면 아니면 클릭하면 나와요. 안 돼요? 네. 여기 내 거 화면은 다 나오거든요. 사과 다 그러면 나온, 그냥 슬라이드 내가 안 봐도 괜찮아요. 없이 할 수 있어요. 그래요? 네네. 그럼 내가 그냥 강의하고 거기서 통역하고 그래요? 네네네. 자료를 그냥 학생들에게 보내줄게요. 오케이, 괜찮아요. 오케이. 그래요. 지금 어디까지 했냐면, 어, 왜 우리는 예수만이 길이 되는가? Почему для нас только Иисус является путем? 그런데 대부분 사람들은 구원과 삶을 잘 몰라요. А многие люди, они вообще не знают, что такое жизнь, получив спасение. 종교는 대부분 다 같다고 그래요. А в религии люди говорят, что религии все одинаковые. 종교는 자력 구원이지 타력 구원이 아니거든요. Но в религии невозможно получить спасение. 그런데 구원과 삶을 잘 모르는 것은 선행을 하면은 모든 종교들의 목적이라고 그래요. Вот многие люди, они не могут отличить спасение от жизни. И в религии люди думают, что если будут делать добрые дела, то получат спасение. 구제하고 봉사하고 Думают, что через служение, помощь другим людям могут получить спасение. 어거스틴은 신구교의 최고의 학자입니다. А вот значит, у друга Августина была церковь, и он был таким очень обученным человеком. 젊었을 때 한때 많이 교회에 들어갔었어요. И он, когда был молодым, часто ходил в разные церкви. 많이 교회 교리 중에 보면은 악은 선의 결핍이라고 해요. А вот получается, вот зло– это нехватка добра. 그래서 악한 것은 선을 자꾸 채워야 되는 거예요. И поэтому вот люди, они пытаются, когда есть какое-то зло, восполнить все добром. 그런데 그게 아니잖아요. Но это же не так. 그래서 거기서 그만두고 다시 기독교로 뭐랄까요? 다시 또 새로 시작했달까? И поэтому вот этот человек, он, значит, оставил все это и опять вернулся, ну, можно сказать, в христианство. 대부분의 사람들은 구원과 삶을 잘 못 구별하는데 공을 쌓고 덕을 쌓으면은 구원의 길이라고 생각해요. Вот многие люди, они не могут отделить спасение от жизни, и поэтому думают, что нужно жить такой порядочной, доброй жизнью, чтобы были какие-то заслуги, и поэтому думают, что через это только можно получить спасение. 기독교는 종교가 아니고 생명 자체입니다. Но христианство– это не религия, христианство есть сама жизнь.
우리가 학교에서 공부할 때는 기독교를 종교에 넣고 이야기합니다. А вот когда мы в школе раньше изучали религию, то нас учили тому, что христианство– это одна из религий. 근데 우리 입장에서는 우리는 종교가 아닙니다. Но если смотреть с нашей позиции, христианство– это не религия. 생명 자체이기 때문에 종교가 아닙니다. А христианство– это сама жизнь, и поэтому это не религия. 종교는 사람이 만들었고 복음은 하나님께서 주신 것입니다. Религию создал человек, а благовесть даровал нам Бог. 대부분 사람들은 구원과 삶을 잘 몰라요. Большинство людей не могут отличить спасение от жизни, и поэтому не имеют точного понятия об этом. 종교는 사람이 찾아가는 것이고 복음은 하나님께서 오신 것입니다. А в религии сам человек идет к Богу, ищет Бога, а в благой вести Бог сам пришел к человеку. 오신 메시아는 동정녀로 왔고요. А пришедший Мессия пришел через Деву Марию, 다시 오실 메시아입니다. а Мессия, который придет. 종교는 사람의 행위가 기준이고 В религии критерий– это добрые дела, 복음은 하나님의 구원이 기준입니다. а в благой вести критерий– это Божье спасение. 구원받지 못한 자의 멸망 상태를 몰라서 그래요. А вот почему так происходит? Потому что люди не знают, что неспасенный человек в конце идет к погибели. 그 멸망 상태는 구원받지 못한 상태인데 원죄를 가지고 있는 겁니다. А состояние погибели– это состояние, когда человек не получил спасения, то есть состояние, в котором он не решил проблему первородного греха. 에베소서 2장 5절 찾아보시기 바래요. Давайте посмотрим к Ефесянам 2:5. 누가 읽어봅시다. Кто-нибудь прочитает к Ефесянам 2:5? Я зачитаю. «И вас, мертвых по преступлениям, оживляется Христом, благодатью во спасение». 자, 허물로 죽은 우리를 그리스도께서 함께 살리셨다고 그랬습니다. Нас, мертвых по преступлениям, оживотворил со Христом. 우리가 원죄 때문에 죽었거든, 영이 죽었거든요. Из-за первородного греха наш дух мертвый. 멸망 상태는 그렇습니다. Это есть состояние погибели. 자, 구원받지 못한 멸망 상태는 사단이 그를 장악하고 있는 겁니다. Когда человек находится в духовно мертвом состоянии, когда он не получил спасения, тогда сатана атакует такого человека 그 영혼이 저주를 받았는데 и получает вечное проклятие такой человек. 그 영은 사단의 영을 받았다 했습니다. И дух неспасенного человека имеет дух сатаны. 우리가 잘 아는 요한복음 8장 44절에 마귀의 자녀라고 그랬죠. Иоанна 8:44 говорится, что мы чадо дьявола, 소속의 흑암 세력입니다. мы принадлежим к тьме, 그다음 영이 저주를 받았어요. и дух получил проклятие. 자, 멸망 상태는 세 번째 우상 숭배라는 거예요. Состояние погибели третье– это идолопоклонство. 보이는 우상, 보이지 않는 우상으로 어렵게 만듭니다. Жизнь осложнена видимыми и невидимыми идолами. 보이는 우상은 자연물, Видимые идолы– это вещи, это то, что есть вот материальное, да, есть в природе. 보이지 않는 우상은 뭐 지식, 명예, 뭐
권력 그런 겁니다. А невидимые идолы — это знание, это власть, это авторитет. 그런 자들은 실제로 현실적으로 실패하고 세상을 떠납니다. А вот люди, которые занимаются идолопоклонством, в реальности терпят поражение и в таком состоянии уходят с этой земли. 그 멸망 상태의 스케줄이 불신자가 망하는 순서입니다. Расписание состояния погибели человека — это расписание состояния неверующего человека, 영의 생명이 없으니까 육신의 자녀 그대로죠. потому что нет жизни, и поэтому человек находится в плотской погибели, в состоянии плотской погибели. 우상 숭배, 정신 문제, 육신 문제가 있습니다. Поэтому начинает поклоняться идолам, к нему приходят психические, физические проблемы, 지옥으로 가죠. а потом такой человек отправляется в ад. 자녀 3, 4대가 망합니다. И дети, потомки до 3-4 родов терпят поражение. 우리가 구원받기 전의 상태입니다. То, о чем сейчас говорилось, это наше состояние до получения спасения. 세상 사람들이 여기에 다 잡혀 있습니다. Люди всего мира сейчас схвачены этими проблемами. 불신자 6 상태 6개가 빨리빨리 생각이 나야 합니다. И находятся в 6 состояниях неверующего человека, поэтому нам нужно быстрее об этом задуматься. 그런데 잘 생각이 안 나는 이유는 가방끈이 짧아서 그런 게 아닙니다. А почему вот люди об этом не думают? Не потому что они глупые, 기억력이 나빠서 그런 것도 아닙니다. не потому что у них память плохая, 사단이 제일 싫어합니다. 이걸 지적하면. а потому что если человек будет думать об этом, то это больше всего не нравится сатане. 어쩌면 사단에게 우리가 당해서 자꾸 잊어버립니다. И можно сказать, что мы постоянно проигрываем сатане, и поэтому про все духовное забываем. 이렇게 불신자들은 정신, 육신의 문제가 옵니다. А вот неверующие люди сталкиваются с психическими, физическими проблемами. 정신병, 신경병, 마음병, 불치병, 성인병 등등. Приходят к ним психические болезни, потом возрастные болезни, неизлечимые болезни. 하나님은 출애굽기 20장 4절 5절 보니까 우상 섬기면 질투한다 그랬어요. Исход 24:5 говорится, что Бог ревнитель. 그 질투가 3, 4대까지 가는 거예요. И вот эта Божья ревность идет до 3-4 родов. 천국이 보이는 지옥으로 가요. И получается, что человек неспасенный отправляется в ад, откуда видно небесное царство. 자, 이렇게 저주 아래 있는 자를 구할 자는 오직 한 분이에요. Есть только один, который может освободить неспасенного человека от этих проклятий. 사도행전 4장 12절 누가 봉독해 보세요. 잘 아는 겁니다. Деяние 4:12, мы с вами хорошо знаем это местописание, но давайте еще раз прочитаем. Кто нашел, прочитайте, пожалуйста, Деяние 4:12. Зачитаю. 4장 12절. Ибо нет другого имени под небом, данного человеком, которым надлежало бы нам спастись. Аминь. 예, 구원할 자는 다른 사람 없다는 거예요. Нет другого имени, которым надлежало бы нам спастись. 그분이 인간을 망하게 하는 사단을 이겼습니다. Он победил сатану, дьявола, который ведет человека к погибели. 그분은 반드시 인간의 몸을 잊기 위해서 동정녀에서 탄생해야 합니다. И для того, чтобы прийти и спасти человека, он должен был прийти на эту землю во плоти, и поэтому он родился от Девы Марии. 우리를 구원할 자는 죄가 없어야 합니다. Он должен был прийти спасителем, и он должен был быть безгрешным.
히브리서 4장 15절 말씀하고 있죠. К Евреям 4:15 говорится. 반복 듣는 것은 굉장히 좋은 학습입니다. Говорится о том, что он должен был прийти безгрешным. 그분은 아담의 후손이 아니어야 합니다. Также он должен быть не потомком Адама. 아담 후손이 아니어야 죄가 없습니다. Только тот, кто не является потомком Адама, не имеет греха. 구원자는 오직 한 분인데 원죄의 대가로 죄 없는 놈이 죽어야 합니다. А Спаситель только один, и он умер, чтобы заплатить за первородный грех. 그분 때문에 창세기 3장 문제가 해결됐습니다. Благодаря ему решена проблема Бытия 3 главы. 하나님이란 증거로 부활해야 합니다. И во свидетельство того, что он Бог, он должен был воскреснуть. 그분이 바로 예수 그리스도입니다. Он есть Иисус Христос. 예수는 하나님의 아들이요 구원자입니다. Иисус– это Божий Сын, это Спаситель. 구원자 대신 그리스도는 오신 메시아, 다시 오실 메시아입니다. А Христос– это грядущий Мессия, пришедший Мессия и Мессия, который придет второй раз. 오직 예수 그분은 하나님과 동등합니다. Только Иисус. Иисус равен Богу. 현실로 증명이 되는데 В реальности он сейчас пребывает вместе. 마태복음 16장 16절에서 19절에 보면은 현실로 증명이 됩니다. Матфея 16, 16, 19– это конкретное свидетельство. 자, 그렇다면 구원은 과연 어떤 것인가? На самом деле, что такое спасение? 문제 해결인데 과거, 현재, 미래가 다 해결되는 겁니다. 그게 구원이에요. Спасение– это решение проблем, а именно решение проблем прошлого, настоящего и будущего. 우리가 찬송 가사를 보면은 Есть один гимн, 대부분 1절은 과거 문제 해결, и там, значит, говорится в первом куплете о решении проблем прошлого, 마지막은 미래 문제 해결. а в последнем куплете уже говорится о решении проблем будущего. 중간에 가사 내용은 현재 문제 이야기. А посередине куплета там говорится о решении проблем настоящего. 구원은 죄에서 해방받는 겁니다. Спасение– это освобождение от греха. 반드시 멸망받는 죄에서 해방되는 건데 그 죄는 원죄입니다. Спасение от первородного греха, из-за которого человек находится в состоянии погибели. Это освобождение от первородного греха. 에베소서 2장 1절 한 봉독해 주세요. Давайте посмотрим к Ефесянам 2:1. Я прочитаю к Ефесянам 2:1. «И вас, мертвых, по преступлениям и грехам вашим». 에베소 2장 1절에 보면은 허물과 죄로 죽었다고 그랬어요. Говорится, что вас, мертвых, по преступлениям и грехам вашим. 거기 원죄입니다. Здесь говорится о первородном грехе. 원죄는 큰 죄입니다. Первородный грех– это самый большой грех. 큰 병입니다. Это самая большая, самая опасная болезнь. 그러나 예수 그리스도를 믿음으로 영접하면 이 원죄는 단번에 없어집니다. И благодаря вере и принятию Иисуса Христа одним разом мы
освобождаемся от этого греха. 구원의 확신을 가지고 있으면 원죄를 가지고 다시 해결해 달라고 기도할 필요 없습니다. Поэтому, когда у нас есть уверенность в спасении, то нам уже не надо молитвой покаяния молиться за решение этого греха. 두 번째는 자범죄입니다. Второе– это личные грехи. 원죄로 온 결과로 온 허물입니다. Это преступления, которые человек совершает в результате первородного греха. 개인의 영적인 문제이기 때문에 해결하면 됩니다. А так как это личная проблема человека, достаточно покаяться в этой проблеме. 회개하고 복음적으로 은혜 받으면 됩니다. Достаточно покаяться и получить благодать. 제가 원죄, 자범죄, 조상의 죄가 있습니다. Грехи делятся на личные грехи, грехи предков. 근데 보통 교회 다닐 때 자범죄만 이야기하지 원죄도 희미하고 조상의 죄는 아주 몰라요. И вот получается 3 греха: первородный грех, личный грех и грех предков. Но в церквях почему-то говорят только о личных грехах, потом смутно говорят о грехах предков и вообще не говорят о первородном грехе. 우상 숭배 결과로 자손들에게 재앙이 미칩니다. Из-за идолопоклонства грех приходит к потомкам. 출애굽기 20장 4절에 3, 4대 망한다고 그랬어요. Исход 24 говорится, что терпят поражение потомки до 3-4 родов. 구원은 사단에서 해방입니다. Спасение– это освобождение от рук сатаны. 불신자 6가지 상태에서 빠져나오는 거예요. Это освобождение от 6 состояний неверующего человека. 빠져나오다 보니까 신자의 7가지 축복을 받죠. А человек, который освобождается от 6 состояний неверующего человека, получает 7 благословений спасенного человека. 우리가 복음을 설명하려면 불신자 6가지 상태와 신자 7 상태를 충분히 우리가 반복하고 해서 우리가 숙지해야 합니다. И поэтому, когда мы благовествуем, мы должны передавать о 6 состояниях неверующего и о 7 благословениях спасенного человека. И поэтому мы сами должны это постоянно повторять, чтобы как бы это стало нашей привычкой, чтобы мы могли быть как бы в этом специалистами. 인간의 문제를 해결한 유일한 해결책은 예수는 그리스도입니다. Единственное решение всех проблем человека– это Иисус Христос. 예수 그리스도에 대해서 잘 알아야 합니다. И поэтому мы должны иметь правильное понимание о Иисусе Христе. 사도 바울이 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이시라고 고백했을 때 Когда было исповедание, что ты Христос, Сын Бога Живого, 바요나 시몬아 내가 복이 있다 그랬어요. тогда Господь сказал Петру, что блажен ты, Симон, сын Ионин. 그런데 그 복은 신자의 7가지 축복 건세를 말하는 겁니다. А здесь говорится блажен, то есть ты получил благословение. Здесь говорится именно о 7 благословениях спасенного Божьего чада. 성경의 복은 육신적인 복을 먼저 생각하면 안 돼요. Когда вы читаете Библию, и когда в Библии говорится о благах, о благословениях, то не надо думать, что это говорится о плотских благословениях. 우리를 떠난 사단은 그쪽으로 도웁니다. А сатана, вот, который отступил от нас, он, конечно, все это использует, пытается нам помочь чем-то. 그러니까 교회 일보다 신앙생활보다 세상기 바빠지는 거예요. И вот поэтому человек больше занят чем-то мирским, нежели чем работой в церкви или в жизни веры. 그러다 보니까 문제가 많이 생기죠. И поэтому появляется много проблем. 구원은 천국이 보장되어 있는 것입니다. А спасение– это гарантия Небесного Царства. 언제 들어가도 되는 곳입니다. Это место, когда мы можем отправиться туда в любое время.
천국은 완전한 곳이에요. Небесное Царство– это совершенное место, 상대 가치가 없는데요. и нет никакой там относительной ценности. 절대 가치만 있는 데입니다. Там есть только абсолютная ценность. 천국까지 가서 비교하고 뭐 있다 없다 뭐 이렇게 하면서 살 수는 없잖아요. Если мы пойдем в Небесное Царство, конечно, мы уже не сможем там сравнивать что-то с чем-то, говорить, есть или нету. 천국과 연결된 우리들이 Мы с вами имеем отношение к Небесному Царству. 절대 가치를 아는 누리는 사람이 되기를 바라요. Поэтому я желаю, чтобы вы знали, в чем заключается абсолютная ценность, чтобы вы наслаждались этим. 많은 사람들이 절대 상대 가치의 개념을 파악을 많이 못 하더라고요. Многие люди не могут понять, что такое абсолютная ценность. 근데 뭐 상대 가치는 나 말고 다른 사람하고 비교해서 좋다 나쁘다 하는 거잖아요. Но что такое относительная ценность? Это когда человек, он начинает сравнивать себя с другим человеком и начинает судить, хорошо это или плохо. 그건 기준이 없는 거예요. Но это говорит о том, что нет никакого критерия. 절대 가치는 얻으면 얻을수록 좋은 거예요. А абсолютная ценность, чем больше мы ее обретаем, тем лучше. 자, 우리가 구원은 완전한 곳까지 들어가는 것이 우리가 골입니다. 골, 목표입니다. Значит, спасение– это войти в самое совершенное место, на самое лучшее место. Это и есть наша цель. 네, 여기까지 이 강 마치고 10분 후에 기도하고 합시다. Начнем с молитвы. 하나님, 복음을 도우는 그 방편들이 편리한데 또 우리에게 또 불편을 줄 때도 있습니다. 성령의 뭐- 역사로 지금 이 상황을 극복하면서 은혜 나눌 수 있도록 도와주세요. 예수님의 이름으로 기도하옵나이다. 아멘. Бог, есть методы для того, чтобы передавать благую весть, но иногда эти методы нам не помогают, но только осложняют. Поэтому, Бог, Ты произведи действие Святым Духом, чтобы мы могли сейчас с удобством провозглашать благую весть. Молились именем Господа Иисуса Христа. Аминь. 9년 전에 이 복음 편지를 유튜브에 올렸기 때문에 오케이. 9 лет назад, когда были созданы эти презентации, пастор выложил их в Ютубе. 유튜브에 하와이 김동훈 목사 치면 10과가 다 나와요. Там получается или на английском, или на корейском, если вы в Гугле нажмете пастор Ким Пён Хон Гавайи, тогда сразу все эти письма выйдут, увидите сразу. 오늘 이렇게 3, 4, 5가를 이렇게 또 이렇게 하게 됐는데 보충하자면은 하와이 김동훈 목사 유튜브 들어가서 들으시면 돼요. Получается, сегодня мы 3, 4 уроки писем Благой Вести проходим, но если вы что-то хотите еще добавить, какую-то информацию, можете посмотреть в Ютубе, но там только на корейском. 우드박스에 또 한번 살펴보겠습니다. Давайте посмотрим в словарный запас слова, которые будут использоваться в следующем уроке. 믿음이 나옵니다. Первое– это вера. 바라는 것들의 실상이 이루어지는 것이거든요. Говорится, что вера– это осуществление желаемого и уверенность в невидимом. 저도 옛날에 직원들 좀 다니고 있어 봤는데요. Вот раньше было такое, когда 우리 집사람은 사람을 믿어요. вот произошло одно событие, моя супруга, она очень доверчивая, верит всем людям. 나는 좀 안 그래요. Но я, конечно, не такой.
근데 우리 집 사람이 일을 더 잘해요. А вот моя супруга в этом преуспевает. 사람은 영물이 돼서 믿는지 안 믿는지 알아요. Я уже вот знаю, как различать людей, и я уже знаю, верить этому человеку или не верить. 자, 영적인 것도 그래요. То же самое касается духовного. 믿고 성경을 이해해야 합니다. С верой нужно понимать Библию. 이해하고 믿으면 안 돼요. А бывает такое, что люди понимают Библию, но не имеют веры. 이 중요한 이야기인데 Сейчас говорится об очень важном. 종교의 신앙은 동양에서 더 잘 돼요. И вот если посмотреть на религиозных людей, 깊은 말로 일원론인데 они ну, придерживаются различных теорий, идеологии. 보이는 세계와 보이지 않는 세계를 하나로 생각을 해요. И они принимают видимый мир и невидимый мир как заодно. 고라파나 미국은 안 그래요. 분리해서 생각해요. А вот, например, в Америке многие люди, они так не думают, они это отделяют друг от друга. 그건 주입식과 참여식의 결과입니다. 공부 결과입니다. И это результат именно, который зависит от метода обучения. Когда человек просто выучивает наизусть, зубрит, или когда он действительно принимает в этом участие. Вот это результат такого обучения. 제가 미국에서 한 20년 공부해 보니까 На протяжении 20 лет я уже обучаюсь в Америке, 참여식은 전적인 참여식은 없어요. и, 주입식은 없어요. и получается, там вот метод обучения при помощи зубрежки, выучивания наизусть уже почти исчез. 참여식으로 하기 때문에 간혹 한국에서 이민 오는 사람들이 있어요. И получается, в основном там сейчас используют метод с участием учеников. 같이 공부를 하는데 너무 지루하다고 못 한다는 거예요. И бывает, что иммигранты тоже учатся, и им, говорит, это надоедает, им скучно учиться таким методом. 그냥 교수가 그냥 막 주입을 하기를 원하는 거예요. 그렇게 길들이 왔어. И вот есть такие люди, которые хотят, чтобы только учитель их учил, чтобы заставлял вот их, чтобы они заучивали все это наизусть, зубрили это. 참여식은 창의력과 사고의 그 판단이 아주 좋아져요. А когда мы учимся методам вот участия в обучении, то есть сами непосредственно принимаем участие в этом, тогда у нас развивается потенциальная сила, сила суждения. 구라파 교회는 전기세를 못 내가지고 팔고 그래요. А в Америке вот сейчас многие церкви вообще закрываются, продаются. 법으로 교회 끝은 못 고치고 안은 뭐 카바레로 뭐 커피점으로 다 고쳐요. И вот когда закрываются эти церкви, там, например, кофейни какие-то открываются, ну, какие-то такие места. 믿고 성경을 이해하는 것이 아니고 참여식 때문에 창의력과 사고의 판단 때문에 이해하고 믿으려는 거예요. А почему так происходит? Потому что когда понимают Библию, читают ее, не имеют веры, и поэтому у них не развивается вот эта потенциальная сила, нет вот этого умения судить. 하나님은 이런 것을 모르지는 않을 겁니다. 알고 А 계세요. Бог все об этом знает. Это не значит, что Бог находится в неведении. 언젠가는 갈아볼 거예요. И Бог, Он всегда знает обо всем. 우리가 믿고 이해하는 겁니다. Поэтому мы должны понимать и верить. 믿고 바라는 것이 실제로 이루어지는 겁니다. Вера есть это осуществление желаемого и уверенность в невидимом. 두 번째는 수단이 있는데 Второе это способ.
목적을 이루는 도구 방법입니다. То есть это метод или средство для достижения своей цели. 저와 여러분이 수단을 많이 가지고 있어야 돼요. У нас с вами должно быть много способов. 그 수단들은 복음을 위한 것입니다. Все эти способы необходимы для благовествования, для благовестия. 세 번째, 축복. Третье– это благословение. 산상수훈에 보면 팔복이 나옵니다. Если вы посмотрите на Нагорную проповедь, там говорится о 8 благословениях. 그 영적인 내용의 복이지 육신적인 아니에요. Здесь говорится о духовном благословении, а не о плотском. 해방이 나옵니다. Дальше это освобождение. 영적인 해방을 말합니다. Здесь говорится о духовном освобождении. 중심이 на옵니다. Дальше говорится о сосредоточенности. 좌우로 치우쳐지는 게 아니고 Здесь говорится о том, что мы не должны склоняться направо или налево. 언약의 약속이 중심이 되어야 합니다. Мы должны сосредоточиться на обещаниях благовестия. 다섯 번째 만남, 나는 왜 확신이 없는가? Пятое, значит, встреча, почему нет уверенности. 교회 다니는 사람 중에 나는 확신이 없다고 자신 있게 고백하는 사람이 많아요. Очень много людей, которые исповедуют, что у них нет веры. 말은 안 해도 확신 없는 모습으로 살아가는 사람은 더 많아요. Но даже если люди не говорят, то очень много людей, по которым видно, что у них нет уверенности. 뭔가 기준 없이 확신이 없으니까 엉뚱한 일에 몰두해요. Ну, потому что у них нет уверенности, и поэтому они погружаются в какие-то странные дела. 확신이 없는 이유에 대해서 우리가 답을 얻어야 되겠어요. Поэтому мы должны выявить ответ на вопрос, почему нет уверенности. 복음 편지는 9가지가 질문으로 되어 있다고 그랬습니다. В письма благовестия мы уже говорили, что 9 из них начинаются с вопроса. 질문하면 3분 바보가 되지만 질문 안 하면 영원한 바보가 된다는 말이 있어요. Если человек не задает вопросы, он глупый человек. А если он вообще не говорит ни о чем и не задает никогда вопросы, он вообще глупый человек навеки. 오늘 이 가를 통해서 확신이 왜 없는가 답을 얻기를 바라요. Поэтому я желаю, чтобы сегодня вы обрели ответ на вопрос, почему у меня нет уверенности. 귀한 생명을 구원받는 자의 생명을 몰라서 그래요. Потому что человек не знает, в чем заключается его жизнь. 요한일서 5장 11절에서 13절 한번 찾아보세요. 요한일서 Давайте посмотрим 1 Иоанна 5, 11, 13. Кто-нибудь прочитает 1 Иоанна 5, 11, 13. 누가 한번 봉독해 보세요. Прочитайте, пожалуйста. Свидетельство сие состоит в том, что Бог дал нам жизнь вечную, и жизнь его, и не Сына Божия, не жизнь, Сына Божия, не жизнь. И написал нам, что вы не Сына Божия, но надо, что вы Сына Божия, не жизнь вечную. 오늘 보면은 한 절, 두 절, 세 절에 생명이라는 단어가 4번 나옵니다. 영생, 생명, 영생, 생명. Получается, мы прочитали с 11 по 13 стихи, и здесь 4 раза говорится жизнь вечная, потом жизнь, потом дальше опять жизнь. То есть говорится про жизнь вечную. 구원받고도 확신이 없는 것은 생명을 잘 몰라서 그래요. Человек, который получил спасение, но не имеет уверенности, не получил жизнь, не обрел жизнь. 이 생명은 온 천하보다 귀하다고 그랬어요. Эта жизнь дороже всего на свете.
온 천하를 죽어도 살 수 없다 그랬어요. А вот если даже весь мир погибнет, человек не может жить. 이 생명은 예수님을 영접할 때 받는 겁니다. Но мы же обрели жизнь вечную, когда приняли Иисуса. 그래서 영접이 너무 중요합니다. Потому принятие имеет очень важное значение. 우리가 불신자하고 그렇게 밥 먹고 커피 먹고 그렇게 많이 할 필요는 없어요. Вот нам не надо, да, говорить о том, что мы там как-то живем, что-то усердно делать надо. 밥 먹고 커피 먹어야 할 이유가 있다면은 언젠가는 저 양반 내가 복음 전해서 영접까지 가야 되겠다는 그 목적으로 해야 합니다. Но даже если вдруг появится такая ситуация, когда вам надо будет там с кем-то покушать или кофе выпить, то вашей целью должно быть принятие. 우리가 영접하는 그 순간에 성령이 내 속에 들어오시고 역사합니다. А в момент принятия Святой Дух вошел в нас и начал действовать. 반복 듣는 내용은 반복 들을수록 좋습니다. 왜? 영적인 것이기 때문에 들어도 괜찮아요. А так как это духовное, то чем чаще вы слышите повторяющееся слово, то тем лучше. 생명이 없는 자는 한마디로 불신자 상태입니다. Человек, не имеющий жизни, находится в состоянии неверующего человека. 영적으로 타락했습니다. Такой человек духовно грехопал. 구원 이전의 상태입니다. Это состояние человека до получения спасения. 하나님의 형상이 상실된 자입니다. Это состояние, когда человек утратил Божий образ. 여러분 사복음서는 너무 중요하잖아요. 4 Евангелия имеют очень важное значение. 거기에 설교거리가 없다고 생각한 사람이 납니다. Но есть люди, которые думают, что из 4 Евангелий нельзя передать проповедь. 복음주의 영적인 비밀을 몰라서 그래요. А почему они так думают? Потому что не знают тайну благой вести. 생명을 모르는 자는 그 생명이 사단이 주관합니다. А человек, который не имеет жизни, находится под управлением сатаны. 많이 가져도 평안이 없어요. И такой человек, даже если много имеет, не имеет истинного покоя. 많이 가질 수 있잖아요. 지식, 돈, 명예, 아니면 또 건강. Ну, что он много имеет? Это знания, известность, здоровье. 근데 만족이 없어요. Но такой человек, даже имея это, не удовлетворен этим. 기준이 이상하니까. А что является для него критерием? 이게 상대 가치니까. Это относительная ценность. 이렇게 불신자 상태는 끝없는 분쟁이 계속돼요. Получается, когда человек находится в мертвом состоянии, он постоянно находится в конфликтах. 마태복음 12장 25절 한번 찾아보세요. Давайте посмотрим Матфея 12:25. Кто прочитает Матфея 12:25? Можно я дам? Давайте. 12장 25절. 12:25. Что-то вы зависли. Давайте я прочитаю. Давайте. Но Иисус, зная помышления их, сказал им: «Всякое царство, разделяющееся само в себе, опустеет, и всякий город или дом, разделившийся сам в себе, не устоит».
Аминь. 거기에 보면 스스로 분쟁한다는 말이 두 번이나 나옵니다. Здесь 2 раза говорится, что само в себе. Сам в себе, само в себе. 2 раза здесь говорится. 이 불신자의 마음 상태입니다. Царство, разделившееся само в себе. Это говорится о состоянии неверующего человека. 예수님은 그들의 생각을 아신다고 그랬어요. А Иисус, зная помышления их, сказал об этом. 그들의 생각은 소원 성취와 문제 해결입니다. А какие помышления этих людей? Это всего лишь желание, исполнение их желаний, их цели. 우리도 소원 성취와 문제 해결이 있지만은 Конечно, мы тоже желаем, чтобы у нас исполнялись все наши желания, 영적이고 복음적인 걸 위한 소원 성취 문제 해결입니다. но мы же должны решать эту проблему исполнения наших желаний только ради благовестия. 스스로 분쟁하는 자들은 불신자들은 세상 기준에서 소원 성취 문제 해결입니다. Вот люди неверующие, которые разделяются сами в себе, они пытаются решить проблему вот исполнения желаний их в этом мире. 그들은 인본주의, Поэтому применяют гуманизм. 제가 복음을 들었을 때 인본주의 하더라고요. 근데 인본주의가 뭐냐? 그렇게 반문했습니다. А когда я впервые услышал благую весть, то часто начал слышать о том, что говорят про гуманизм, то есть сосредоточенность на людях, на человеческом, и сосредоточенность на Боге. И я тогда не понимала этого, я спрашивала, что это означает. 복음을 자꾸 깨달으면 깨달을수록 인본주의 안 하잖아요. А потом, когда больше начал понимать благую весть, тогда начал понимать, что меньше начал применять человеческие методы, гуманизм. 제가 영적이고 복음적인 것이 힘이 있기 때문에 인본주의적인 삶을 살았네요. Но потому что я имел нечеткое, неясное представление от благой вести, поэтому применял гуманизм. 자, 구원받은 자의 생명을 모르면 때가 오면 육신도 병들게 됩니다. А человек, который не получил спасения, со временем заболевает физически. 정신도 마음도 시달리게 됩니다. И начинает страдать душевно, и духовно, и психически. 이 땅을 떠나는 날은 지옥으로 가는 날이에요. Когда такой человек уходит с этой земли, он отправляется в ад. 자, 확신이 없는 이유는 구원받은 자가 거듭난 자의 축복을 몰라서 그래요. А почему люди не имеют уверенности? Потому что не знают благословения человека, рожденного свыше. 교회 가서 축복에 대한 내용을 바르게 전달해도 집에 가면은 오케이. И такие люди, они вот идут в церковь, им говорится о благословениях Божьих, а когда они возвращаются домой, 환경적으로 보면 복자가 너무 많아요. начинают смотреть на свою окружающую обстановку, на свои обстоятельства. 숟가락 끝에도 복자 쓰고 밥그릇에도 복자 쓰고 이불에도 복자 새기고 И получается, ну, что бы ни делали, все как бы не впопад. 환경과 배경이 육신적인 복 쪽으로 자꾸 되어 있으니까 교회에서 복이 뭔지 알았는데 세상에 가고 집에 가면은 희미하게 되는 거예요. Ну, получается, что вот в церковь идут, им говорят о том, что такое благословение, они вроде понимают, а потом выходят в мир, идут домой и опять впадают в мирское. 자, 축복은 죄에서 해방입니다. А благословение– это освобождение от греха. 구원받은 자는 저주와 재앙의 보응의 조건을
조건에서 해방되는 겁니다. А вот человек, который услышал благую весть, получает освобождение от проклятия, от грехов, 원죄에서 해방되고 от 자범죄에서 해방되고 первородного греха, от личных грехов 조상의 죄에서 해방됩니다. и от грехов предков. 조상의 죄에 대해서는 할 말이 많은데 간단히 말씀드리면 우리 집안은 조상의 죄 때문에 쫄딱 망했습니다. А вот если говорить о грехах предков, то можно много говорить, но я вкратце хочу рассказать на примере своей семьи. Вот мои предки, они тоже поклонялись идолам, и поэтому пришли к поражению. 저와 여러분은 일본에 800만 귀신이 있다는 걸 유목사님 통해서 종종 들어왔을 것입니다. Наверное, вы слышали в проповедях пастора Рю Гвансу, он говорил, что в Японии там очень много бесов. 우리 부모님들이 일본에서 오래 사셨습니다. А вот мои родители, они на протяжении долгого времени жили в Японии. 거기서 비즈니스를 하다 보니까 잡신을 많이 섬겼어요. И получается, что они занимались там бизнесом, и поэтому много поклонялись различным бесам. 한국에 와서도 그렇게 늘 섬기더라고요. И вернувшись даже в Корею, продолжали поклоняться вот бесам. 무당을 우리 집에 자주 불러요. И вот, значит, шаманов, гадалок часто приглашали к нам домой. 감기만 들어도 무당 굿해요. Как только там гриппом заболевали, начинали в доме совершать вот эти шаманские обряды. 한 마을에 아버지 삼형제가 살았습니다. И получается, вот мы таким образом жили в одной деревне. 그런데 5, 6년 만에 5명이 돌아가시더라고. И получается, семья отца, она тоже жила в этой деревне, и за 5, там, 6 лет многие члены семьи умерли. 집안이 망하는 것은 재물이 나가는 것보다도 사람이 죽는 겁니다. А получается, вся семья пришла к краху, но не то, чтобы потеряла какое-то имущество, а люди умерли. 조상에게는 큰 질병을 갖다 줍니다. И также вот, что относится к грехам предков, это большие какие-то болезни. 그 질병 때문에 우리 집안이 쫄딱 망했어요. Вот из-за этих болезней все члены нашей семьи пришли к поражению. 그러니까 우리가 축복받은 건 없잖아요. А мы же не могли получить даже благословения, 망했으니까. потому что пришли к краху. 그다음에 두 번째 축복은 사단에서 해방입니다. А второе благословение– это освобождение от сатаны. 구원받은 자는 세상의 짐과 사단에게 즉시 해방됩니다. А спасенный человек сразу же получает освобождение от сатаны. 구원받자 말자 성령은 우리 속에 들어서요. Как только мы получили спасение, Святой Дух вошел внутрь нас. 성령의 대적자는 사단이거든요. А противник Святого Духа– это сатана. 같이 있지 못해요. И Святой Дух и сатана не могут находиться вместе. 그러니까 사단에서 해방되는 게 축복이죠. И поэтому освобождение от сатаны– это благословение. 거듭난 자의 축복은 지옥에서 해방입니다. Благословение человека, рожденного свыше– это освобождение от ада. 에베소서 2장 6절에 보면은 한번 찾아서 공독해 주시기 바랍니다. К Ефесянам 2.6 кто-нибудь прочитайте? К Ефесянам 2.6. Давайте прочитаю. «И воскресил с ним, и посадил на небесах во Христе Иисусе». Аминь. 마지막에 하늘에 앉히사 그랬습니다. Посадил на небесах. 하늘에 앉히기 때문에 우리가 지옥은 안 갔잖아요. Потому что посадил на небесах, поэтому мы не пойдем в ад.
구원받은 자에게는 세상에 증거가 나타납니다. У спасенного человека есть свидетельство. 그 증거는 예수님도 마지막에 제자를 양육하시고 갔거든요. Иисус также проводил воспитание со своими учениками. 제자는 영접이 먼저 됐을 거고 그다음에 양육이 되는 겁니다. Иисус учил учеников, проводил с ними воспитание, говорил о принятии. 이 큰 증거입니다. Это и есть самое большое свидетельство. 자, 구원받은 자가 이렇게 확신이 없는 건 특권을 몰라서 특권. Если спасенный человек не имеет уверенности, это значит, что он не знает, в чем его привилегия. 로마서 1장 1절을 한번 찾아보세요. Давайте посмотрим к Римлянам 1:1. К Римлянам 1:1 кто-нибудь прочитайте? Павел, раб Иисуса Христа, призванный апостол, избранный благовестию Божию. Аминь. 사도 바울은 복음을 위해서 태어났다고 그랬어요. Апостол Павел говорил, что он родился ради благой вести. 복음을 위해서 택해졌다고 그랬어요. А дальше он говорит, что избран к благовестию Божию. 이 얼마나 특권입니까? Это является привилегией. 자, 우리가 복음을 증거하면 반석 같은 교회가 돼요. Когда мы начинаем передавать благую весть, мы становимся церковью, которая установлена на камне. 반석 같은 내 교회가 아니고 예수님의 교회가 됩니다. И не, как мы не такая церковь, которая сама по себе, мы являемся церковью Иисуса. 복음 전파의 특권을 누리면은 예수님이 자기 교회를 위해서 우리에게 모든 걸 주셔요. Если мы будем наслаждаться своей привилегией, то есть благовествованием, тогда Иисус говорит, что на 7 камней я поставлю церковь. 예수께서 제대로 알고 고백하고 전하면 음부의 권세가 이기지 못해요. И поэтому, когда мы будем иметь правильное понимание о Иисусе, когда мы будем исповедовать Его, возвещать о Нем, тогда Господь говорит, что врата ада не одолеют тебя. 자, 음부의 권세라는 거는 우리가 마귀 사탄 귀신을 하나의 음부라 그렇게 말할 수 있거든요. А врата ада– это одним словом дьявол, сатана, бесы. 근데 예수 그리스도를 정확하게 알고 이렇게 전하면은 마귀도 알아요. А поэтому, когда мы в точности знаем Иисуса, возвещаем о Нем, сатана тоже об этом знает. 근데 우리는 사람에게 하나님에게 인정받아야 되지만은 사단에게도 인정을 받아야 돼요. Мы должны получать признание от Бога, признание от людей, но также мы должны получать признание от сатаны. 저 사람은 확실하구나. 그렇게 해야 돼요. То есть сатана, он должен понять, что вы такой точный, что вы имеете такую уверенность. 메시지는 계속 사단 마귀 귀신 음부 뭐 이런 거 나오는데 보이지 않잖아요. В посланиях мы часто говорим о вратах ада, о сатане, о бесах, но мы же не видим это физическими глазами. 나는 감각하고 의식하고 느끼고 싶은데 도리가 없죠. Мы хотим это как-то почувствовать на себе, как-то увидеть что-то, но мы же не можем это увидеть. 다락방 한 30년 전에는 월하 집회가 있었어요. Вот лет 30 назад была одна конференция, 그걸 뭐 전국으로 다니면서 집회했어요.
И там, получается, вот все верующие, они, которые вот по всей Корее там ездили, они вот собрались на этой конференции. 그 집회 사이사이에 그 전문 사역을 해요. И там, значит, были вот служителя, которые приехали на эту конференцию. 저는 무속 사역을 많이 했어요. И я тоже как служитель, который вел служение с гадалками. 사단마의 귀신을 감각하고 의식하고 느껴보려고. Почему? Я тогда думал, что чтобы почувствовать вот все это, осязать, кто такой сатана, чтобы увидеть его, вот нужно было вести такое служение, я так думал. 무당집 많이 찾아다녔어요. И поэтому вот ходил к шаманкам домой, гадалкам, 없는 돈에 복채도 냈어요. и получается там, ну, даже денег не было, но вот ходил. 그런데 우리는 점괘가 안 나온대요. А потом, значит, ходил, и чтобы мне предсказали судьбу, но мне никто не мог предсказать. 성령이 생명으로 역사하기 때문에 점괘가 안 된대. А почему так происходило? Потому что во мне происходило действие Святого Духа, во мне была такая жизнь, и поэтому вот эти гадалки, шаманы, они не могли предсказать мою жизнь. 돈은 냈지만은 기분이 좋아요. Ну, я, конечно, платил за это деньги, у меня было хорошее настроение. 왜냐하면 구원을 확인했기 때문에. Почему? Потому что я сам убедился в том, что я получил спасение. 근데 한 번은 이 점치는 무당이 제가 갈 때마다 자기에게 전기가 오는 것 같다고 그래요. И вот получается, один шаман или шаманка, с которым я встречался часто, он сказал, что я похож 아마 성령의 능력이 아닌가 그렇게 생각을 합니다. ну, на какого-то человека, и ну, я подумал, что это действительно сила Святого Духа. 전도사님 거기 무당 많아요? 있어요. 있어요. 근데 무당을 안 찾아가서 경험하면 좋겠지만 안 찾아가도 어, 복음을 정확하게 알면 겁을 내요, 그놈들이. 오케이? Но пастор говорит, что не обязательно, как я, ходить к этим шаманам, что-то узнавать. Достаточно просто в точности познать благую весть. 이게 중요한 이야기인데 여러분이 이렇게 서 있는 옆에 공간이 있잖아요. 여러분이 있고 옆에 공간이 있잖아요. Сейчас мы говорим об очень важном. Вот, например, место, где вы находитесь, да, рядом тоже есть какое-то пространство, ваше окружение. 여러분을 설명하려면 옆에 공간이 없으면 설명이 안 되지잖아요. Но, например, если вы хотите себя о себе кому-то рассказать, объяснить, если не будет какого-то окружения или вот этого пространства вокруг вас, вы же не сможете объяснить себя. 이 공간 안에는 많은 것이 있어요. Вот в этом пространстве, которое вокруг вас, есть много чего. 공기도 있죠. Воздух, 햇빛과 전파도 있죠. есть вот, например, ультрафиолетовые лучи или солнечные лучи, 전기 소리도 있죠. например, звук электричества. 전파 소리, 전기가 있기 때문에 지금 여러분하고 우리하고 얼굴을 맞대고 있는 거예요. Ну, потому что вот есть вот эти ультрафиолетовые лучи, да, вот это все, мы можем даже друг друга видеть, вот это все тоже звуки издает. 그렇다면 사단 마귀 귀신도 있는 거예요. Это говорит о том, что и сатана, дьявол, и бесы непременно существуют. 그렇게 정리하고 곰곰이 생각해 보면은 허감 사단 마귀 귀신이 그렇구나, 있겠구나 느끼고 의식하고 감각될 수 있어요. И когда вы вот подумаете об этом, представите, то вы поймете, что сатана, дьявол, бесы действительно существуют, и тогда вы сможете как бы все это воспринять, почувствовать.
자, 다음에는 특권을 몰라서 그런데 응답의 특권을 몰라서 그래요. Люди не знают, спасенные люди не знают о своих привилегиях, они не знают о том, что такое ответ на молитву. 불신자는 그 응답이 우리가 잘 아는 6가지 상태로 갑니다. 그대로 가요. Вот неверующие, вы знаете хорошо, что они находятся в состоянии неверующего человека, 6 состояний. 신자는 7가지 축복으로 들어가요. Для них это ответ. А вот верующие имеют 7 благословений. 마지막 중요한 것은 천국 열쇠를 얻는다고 그랬어요. И самое важное– это ключи Небесного Царства. 천국 열쇠가 중요하잖아요. Ключи Небесного Царства– это очень важное. 그 다음에 우리가 확신이 없는 것은 삶의 방법을 잘 몰라서 그래요. А почему мы не имеем уверенности? Потому что не знаем метода жизни. 불신자는 100% 악령 인도를 받아요. Неверующие на 100% находятся под водительством злых духов. 신자는 100% 성령 인도 받을 자격자입니다. А верующие имеют право на 100% получать водительство Святого Духа. 성령 충만 인도 받으면 염려가 없어져요. А когда мы получаем водительство, наполняемся Святым Духом, тогда все заботы исчезают. 자신을 감당해요. Тогда мы побеждаем себя. 갈라디아서 2장 20절 한번 읽어보세요. Давайте прочитаем Галатам 2:20. Я прочитаю Галатам 2:20. «И уже не я живу, но живет во мне Христос, а что ныне живу во плоти, то живу верою в Сына Божия, возлюбившего меня и предавшего себя за меня». Аминь. 내가 그리스도와 함께 십자가에 못 박혔다고 그랬어요. Галатам 2:19. «Я сораспялся Христу». 자, 십자가에 못 박혔다는 것은 자기의 주관이 없어진다는 거예요. Что значит «я сораспялся Христу»? Это значит, что уже исчезло мое мнение, мое утверждение. 예수가 나의 주인이 되고요. Иисус стал моим хозяином. 너와 나의 중심이 되고요. Он стал центром моей жизни и вашей жизни. 모든 것의 꼭지점이 되는 겁니다. Он является центром всего. 그래야 내가 십자가에 못 박는 거야. Когда это получается, тогда это значит, что я сораспялся со Христом. 오케이. 이 십자가라는 거는 참 큰 의미와 뜻이 있는데 Слово «крест» содержит в себе большой смысл. 천국에서 예수님하고 어떤 제자하고 이야기를 했답니다. Вот говорят, что в Небесном Царстве вот Иисус общался с каким-то учеником. 제자가 하는 말이 예수님 지상에서요 참 신실하게 살려면 너무 고생이 많아요. 그 좀 И вот 어떻게 좀 잘하고 살 수 없어요. 그래 물었답니다. И вот говорят, что вот этот ученик, он, значит, спросил у Иисуса, вот Иисус, для того, чтобы жить хорошо на земле, очень много страданий нужно перенести. Но что надо сделать, чтобы хорошо жить без страданий? 예수님의 대답은 Иисус ответил, 예수님의 대답은 십자가 외에는 없다. он сказал, что нет ничего, кроме креста.
그러니까 갈라디아서 2장 이제 내가 그리스도와 함께 십자가에 못 박혔나니 Галатам 2:19. Я сораспялся Христу. 예, 십자가밖에 없답니다. Это означает, что нет ничего, кроме креста. 자, 그다음에 우리가 성령 인도 받으면은 동기가 없어져요. А когда мы будем получать водительство Святого Духа, тогда исчезнут все мотивы. 이 동기는 머리 쓰는 거잖아요. 인본주의. А что такое мотивы? Это когда мы начинаем хитрить, использовать человеческие методы. 우리가 돈 앞에 눈이 돌아갑니다. Наши глаза больше начинают блестеть, когда видим деньги. 어쨌든 동기 충만한 것도 십자가밖에 없어요. Ну и вот 해결할 поэтому, когда мы наполняемся мотивами, то решение этой проблемы это тоже только крест. Ничего нет, кроме креста. 마지막으로 우리가 확신이 없는 것은 삶의 방법이 몰라서 그래요. Почему мы не имеем уверенности? Потому что не знаем метода жизни. 우리가 성령 인도 제대로 받으면은 자, 우리 중심이 예수 그리스도여야 합니다. Поэтому мы должны сосредоточиться только на Христе. 삶의 우선이 기도여야 합니다. А приоритет нашей жизни это молитва. 우리가 24시 잘 아시잖아요. Сейчас мы говорим о 24 часах. 그 한마디에 기도라는 내용에 풍성함이 있습니다. Одним словом, у нас должно быть изобильное содержание молитвы. 삶의 전부가 우리가 복음으로 답해야 합니다. А что является всем в этой жизни? Нашим ответом должна быть только благая весть. 자, 오늘 구원을 받았는데 왜 확신이 없을까? Мы получили спасение, но почему нет уверенности? 정리를 하자면 귀한 생명에 대해서 잘 몰라서 그래요. Потому что не знаем о настоящей жизни. 축복에 대해서도 뭔가 정리가 안 돼서 그래요. Не можем понять, что такое благословение. 복음 전파의 특권을 우리가 몰라서 그래요. Не знаем привилегии, которая дана нам. Мы имеем право благовествовать. 삶의 방법을 잘 몰라가지고 확신이 Также не 없어요. знаем метод жизни, поэтому не имеем уверенности. 오늘 말씀을 통해서 생명, 복, 또 특권을 이해하고 숙지하고 알았다면 확신 있는 삶이 될 것입니다. Если через сегодняшний урок вы сможете понять, что такое жизнь, водительство, сможете понять привилегии спасенного человека, то непременно у вас появится уверенность. 그렇게 되기를 축원합니다. Я благословляю вас, чтобы у вас получилось это. 한 가지 부탁이 있습니다. Есть одна просьба к вам. 시작할 때 자기를 소개할 때 자기 이름하고 지역하고 뭐 교회 이 정도고 좋아하는 거 뭐 여행이라든가 뭐 많잖아요. 뭐 음식 만드는 거라든가 간단한 거 몇 가지 소개하시면 됩니다. Я желаю, чтобы вы могли как бы представить себя, чтобы с вами познакомиться, просто рассказали о своем имени, откуда вы, с какой церкви, что вам нравится. Что вам нравится, это, например, там путешествие или там приготовление еды. Вот такое пастор хочет знать. 마지막으로 내일 마지막 시간은 포럼 시간을 갖습니다. Завтра во время последней лекции мы будем делиться форумом. 한 사람이 한 2분 정도 해야 한 20명, 많아 20명 하잖아요. Получается форумом, когда будем делиться, вкратце, по 2 минуты. Если по 2 минуты будете делиться форумом, то человек 20 смогут поделиться форумом. 오늘 3일 동안 배운
그 영적인 주제에 대한 단어 하나만 생각해야 돼요. Достаточно ухватиться хотя бы за одно духовное слово, которое вы изучили на протяжении 3 дней. 뭐 원죄, 생명, 뭐 많잖아요. 천국 많단 말입니다. Ну, например, там первородный грех или небесное царство или жизнь. Очень много таких слов. 예를 들어서 원죄를 제가 희미하게 알았는데 깨닫고 보니 Ну, например, если вы имели неправильное, неточное понимание о первородном грехе, а сейчас вы все поняли. 조상의 죄, 자범죄의 뿌리, 자범죄도 거기에서 나온 것이구나 하는 것을 다시 한번 확인했다든가 모르는 걸 더 잘 알게 됐다든가 그렇게 말할 수 있겠죠? Или, например, про грех предков или про личные грехи. Вы не знали, что это все исходит от первородного греха, а теперь вы узнали или, наоборот, еще больше удостоверились в этом. 그 나름대로 내 삶에 적용을 해보는 거예요. Каждый в своей жизни по-своему должен уметь применять это. 이 원죄라는 것이 한번 구원받으면 다시 사함받을 필요가 없다. Первородный грех– это грех, который мы получаем прощение этого греха, когда получаем спасение. 이제 기도 안 해도 되겠구나. Теперь уже можно не молиться за решение первородного греха. 그렇게 정리하면 2분 안 걸려요. Если вот вы вкратце вот так все это упорядочите, то вам даже 2 минуты будет много. 다락방의 포럼은요, 이 대단한 교제입니다. Вообще в деноминации Горница форум– это очень важная как тема. 자기가 소화해서 내는 말이기 때문에 누구에든가 먹을 수가 있어요. То есть это такое слово, которое вы сами это переварили и которым могут питаться другие люди. 한 사람 한 사람이 말하는 그 시냇물이 모여서 강이 돼요. Например, если собираются многие, как это, маленькие речки, то они, когда все собираются, то образуется одна большая мощная река. 자, 20명의 시냇물이 강이 되면 그 강물을 다 같이 마시는 거예요. Ну, это как вот притоки, да, собираются и становится вот такая большая вода, 강 같은 은혜 아니에요? река. И тогда вот вы получаете вот такую благодать, как эта река. 대단한 겁니다. Это очень удивительно. 다시 말씀드린다. 영적인 주제의 단어들을 하나씩만 깨달아서 그걸 내가 응용하는 거요. 설명하면서 내 생활에 적응을 해서 말하는 거요. 그러면요, 20명이면 굉장한 내용이 나와요. Поэтому вот, когда вы будете делиться форумом, я желаю, чтобы вы взялись за какое-то одно духовное слово, чтобы вы сами могли над ним поразмышлять, чтобы вы могли сами усвоить его, как бы переварить и поделиться с другими. И поэтому, если вот 20 человек поделятся форумом хотя бы по одному духовному слову, то это будет очень такой выдающийся форум. 오늘부터 준비하시기 바랍니다. Я желаю, чтобы с сегодняшнего дня вы могли подготовиться. 기도합시다. Помолимся. 하나님 감사합니다. Бог, благодарим Тебя. 러시아 쪽에는 많은 나라들이 있는데 Очень много стран, где говорят на русском языке. 러시아로 다 통하니까 너무 감사합니다. Бог, благодарим Тебя за то, что мы сейчас можем иметь такое общение. 중앙아시아 신학교에서 러시아 복음을 위해서 전초 기제가 되게 하시니 감사합니다. Бог, благодарим Тебя за то, что через Центральноазиатскую духовную семинарию мы можем передавать благую весть во всех русскоязычных странах. 신학교를 축복해 주시고 Благослови духовную семинарию, 현장의 목사님들 축복해 주시고
Благослови места действия всех пастыров. 사역자를 축복해 주시고 Благослови всех служителей. 많은 강사님들을 축복하소서. Благослови всех лекторов. 신학교가 든든히 서서 제자가 많이 태어날 수 있도록 축복해 주세요. Благослови, укрепи духовную семинарию, чтобы поднимались многие ученики. 예수 그리스도 이름으로 기도합나이다. Молились именем Иисуса Христа. 아멘. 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 수고하신 목사님께 감사의 박수 드리겠습니다.